Подует ветер, и все больше листьев, срываясь, улетает от ствола. Проходят годы, и все меньше близких друзей сидит у моего стола. Как ветры годы, и не жди пощады от их хлопот, тревожное родство. Иные имена остаться б рады, да опадают с сердца моего. Иные 40 заморозков встретят, но и замерзнув, не слетят с ветвей. Как не терзает ветер, как не треплет, они к березе приросли своей. Чем больше лет проходит, тем меньше за столом сидит друзей. Быть может, солнце места не находит, скудея смотрит в сторону зимы, или умнее делаемся мы, чем больше лет проходит.